Каким авторитетом могут обладать главарь насквозь прогнившего и полностью коррумпированного режима? Во всем мире об этом говорят. Что сегодняшнему киевскому режиму мир вообще не нужен. Мир для него, скорее всего, означает утрату власти. Путин відкрито погрожує. І цього разу без масок и фальшивых миротворческих заяв. Он назвал Киев террористичным режимом. Так что, вже никаких переговоров больше не будет? Особенно на фоне следующих заявлений. Давно ждали от президента этих слов. Он четко сегодня сказал, с террористами переговоры вести нельзя. То есть президент признал, что они террористы. И для нас они террористы. Поэтому только уничтожение террористов даст нам безопасность, даст нам победу. І сьогодні, використовувати цей момент. А поки Путін говорить про боротьбу з тероризмом, його пропагандисти закликають до справжнього терору, до знищення українських міст, до бомбардувань цивільної інфраструктури та до геноциду. І це ж не поодинокі заяви, це системна кампанія ненависті, що нині звучить з кожного російського екрана. І ось депутат Держдуми Андрій Гурульов прямо каже: Київ треба стерти з лиця землі. Это не должно быть быстро и спонтанно, я думаю, так не будет. Это то, о чем мы тысячу раз говорили. Это удары именно по центрам принятия решений, по коммуникационным узлам. Это до конца добить всю энергетику, чтобы больше ни капли электричества на Украине не было. Остановить всю промышленность. Не надо этого бояться, надо именно это делать. У нас то сегодня, наверное, под это есть ресурсы. Хорошие ресурсы. Сегодня армия наступает. Я думаю, в ближайшее время мы все это увидим. Давайте пожелаем нашим воинам, что воли, отваги и побед, а нам терпения и работать всем на фронт. Другого пути нет. Воюем до талова, не победим. і знову ж таки це не просто слова, це публічні заклики до воєнних злочинів, до знищення столиці Європейської держави, а ще до масових убивств мирних людей. І московити це вже не приховують. Судя по всему, мы имеем дело с людьми, которые не только не обладают какой бы то ни было значимой компетенцией, в чем бы то ни было, но и элементарной политической культурой, если позволяют себе определенные высказывания и даже прямые оскорбления в адрес тех, с кем пытаются о чем-то договориться. Что касается очередного отказа от перемирия на 2-3 дня по гуманитарным соображениям, то это происходит не в первый раз нас это не удивляет а только убеждает в том что сегодняшнему киевскому режиму мир вообще не нужен мир для него скорее всего означает утрату власти а власть для этого режима судя по всему важнее чем мир и чем жизни людей которых они своими судя по всему и не считают а знает от чему? Бо Путін знову поговорив телефоном з Трампом. Про це американський президент сам повідомив у своїй соцмережі. Показово, що цей скандальний пост він потім видалив, ну а згодом повернув. За словами Трампа, цей дзвінок тривав приблизно годину і 15 хвилин. Говорила, каже про атаку України на російські літаки на аеродромах, а також інші атаки, що відбуваються з обох сторін. Трамп додав: цитую: це була хороша розмова, але не така, що приведе до негайного миру. Трамп також зазначив, що Путін сказав йому, що буде змушений і відповісти на українські атаки на аеродроми в Росії. І, схоже, Путін отримав на це мовчазну згоду Трампа. І якщо президент США сказав бункерному, що його адміністрація нічого не збирається з цим робити, то він не розуміє схоже різниці, хто агресор, а хто жертва. Ну або робить вигляд, що не розуміє, бо він не миротворець. Вин он бизнесмен, Она знает, это уже слабодухой бизнесмен. Довести максимально до сознания Трампа, что Зеленский и его европейские покровители подталкивают весь мир к Третьей мировой войне, мне кажется, это очень важно. С одной стороны, с другой стороны, ну, показать готовность использования этого ядерного оружия в случае как бы, конфликта большого, вот, так сказать, может быть, даже и касающегося Украины. Третье, более жестко действовать по украинскому направлению, потому что украинское руководство, оно, значит, чувствует себя в полной безопасности, оно чувствует себя, так сказать, как хочет, да. И плюс ко всему, вот насчет подачи, я сначала сказал, что нельзя разводить панику, с другой стороны, мне кажется, наша информационная политика тоже требует серьезного изменения, потому что получается так, что создается ощущение, что они могут позволить себе все, что угодно, а мы просто отделываемся какими-то сводками, там, обороны, где там нанесен удар по таким-то целям, или там то все 50 или там, условно говоря, сюжеты в новостях, где там ну, пушка выстрелила, что-то куда-то улетело. И на, у людей создается впечатление, во-первых, они устают от этого, а во-вторых, создается впечатление, что как бы тем могут позволить себе все, что угодно, а мы не отвечаем. Ну, например, даже подобными же действиями там внутри Украины. Ну, я ничего про это практически не слышал. Это, это же очень важно. Слушайте, получается так, что они здесь ну, что хотят, то делают, вот, и так, и это, а мы, а мы говорим, а мы не такие. Что значит мы не такие? Что это вообще означает? Да, мы мы не такие звери. Мы не собираемся пытать, так сказать, пленных или, скажем, там, значит, заставлять, так сказать, их делать что-то такое, так сказать, непотребное или там обещать, обещать там уничтожить там всю Украину или прочее, прочее. Да, в этом смысле мы не такие. Да, вот, но на самом деле надо уметь защищать собственное государство. Причем всеми имеющимися средствами. Вот и тогда, и тогда только так вас будет уважать. Тем часом, мовчание международной спельноты и дает этим голосам еще больше нахабности. Але... Ми не будемо мовчати. Бо кожне таке слово з екранів російського телебачення це вистріл по Україні. Бо російська пропаганда не про ідеї, вона про кров. І Путін, і його рупори мають відповісти. І не лише перед історією, а й у міжнародному трибуналі. Але поки що вони, на жаль, продовжують пробувати дно своїми заявами. Я согласен з тим, що Зеленський настаїв на зустрічі з Путіним, йому все одно в якому составі. Головне, щоб був Путін. Так, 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 спокойно, да? Ну, да я для уже того, раз, чтобы раз. сдаться Путину. Ась, еще раз. Расшифровываю. Встреча с Путиным для Зеленского это самолегитимация. После встречи с Путиным, если он еще, не дай бог, руку пожмет, можно спокойно идти на выборы. И mm. тогда он сможет подписать все это, потому что он преодолел себя... И э, таким образом он еще частично Путина втащит в электоральное поле бывшей Украины. Это не лишенная э, логики. Ну, понятно, это за, чу а за, чуж за чужой счет. Э, Конечно. А, а если Но рядом подождите, а они... будет. А... Трамп? І ще вони хочуть стерти Київ. Що ж, давайте вкотре їм нагадаємо, Київ не просто місто, це символ свободи. І жодна ракета не здатна стерти нашу гідність, і Україна вистоїть і переможе. Тож давайте продовжувати підтримувати наших захисників та захисниць. Донайте на потреби сил оборони і давайте бути надійним тилом. А підсумовуючи все вище сказане і показане, я лише додам. Поки в нинішньому вигляді існує Російська Федерація, то спокою нікому не буде. А отже, ми маємо робити так, щоб російська пропаганда нікому не затмарювала мізки. Так, Крим був на вошов в состав Росії, висиднівся з Росії на волне такого романтичного вдохновення і безкровно. Новоросія ж. Же... пришлось это пережить, выстрадать и пройти через войну, кровь еще не до конца прошли, и выковать свой характер и утвердиться в своем желании быть с Россией навсегда. И мы должны продолжать руйнувать файки Кремля. Вы посмотрите, какие сюжеты сейчас выходят на российских телевизионных помойках. В итоге второго раунда российско-украинских переговоров в Стамбуле террорист Зеленский решил прокомментировать в привычной ему хамской манере. Они сказали, что готовы на прекращение огня на два 3 дня, чтобы забрать убитых с поля боя. Я считаю, что они идиоты, потому что в принципе в принципе прекращение огня нужно для того, чтобы не было убитых. По Москве заявили, что такие выпады явно не соответствуют переговорному духу. Но для киевского... Политическое хамство давно стало нормой. В прошлом году оно публично оскорбляло Владимира Путина за предложение технологической дуэли между западными системами ПВО и российским комплексом «Орешник». А еще посылало Россию по известному адресу. Ну, вы уважаете, что Вы считаете, что это адекватный человек? Ну, просто отморозки. Просто... Морозки... На що, на що должна пойти Росія? На ді... Желательно на три букви. Нам. Якщо чесно, Важна між нами. Нам. Тому щоб це відео побачили якомога більше людей, тисніть на дзвіночок. Залишайте свої коментарі та вподобайки. А з вами була я, Інна Набок. До зустрічі у наступному випуску і бережіть себе та бережіть Україну. У кожній добі твого життя 24 години. У кожній добі клятої війни також 24 години. Вже майже 1200 діб, майже 1200 разів по 24 години. Ми з тобою кожної години, що би не сталося, і де б ти не був, під час обстрілів на фронті і в тилу, коли тривога і в перервах під час затища. Ми всюди, де зручно, в Ютуб і на сайті, в ефірі, і в Телеграм. Будь певним, ми поруч і ми не підведемо. Разом 24 години кожної доби. І разом до миру чи перемир'я, до фіналу, до перемоги.